Я всю жизнь мечтал познакомиться с вами, с Мальвиной. С вами в эфире Пустельник Таня, и сегодня я расскажу вам о себе. Мне 22 года, учусь я на самой, пожалуй, неожиданной специальности для моего внешнего облика на факультете международной экономики и менеджмента. И я пишу стихи, прозу, рисую, танцую, все что угодно, поэтому я пришла к вам сегодня. Я не стесняюсь и хочу стать звездой. Итак, стихотворение. мистер Пилигрим, обойдемся без земных вопросов. Ваша логика в корне ведь не верна. В янтаре заставают жуки и осы, Краткий миг обратив световые года. Оплетают момент на оранжевой тенью, На сетчатке оставят свой след стробоскоп. Запечатывать вечностью кадр мгновенный И, внимание, улыбка, нажимая на стоп. Вспышка света листает готовые снимки. Мы космический ссор в нашем млечном Пути. Почему возникают всегда в пробирке Атрибут от Вселенной оторванности? Голова тяжелеет, роняясь в ладони Не могу не твердить, почему, почему Среди сотен миров, звезд, галактик и кроме Я во всех временах выбираю одну вы сами это написали? Да. Браво. Наши аплодисменты. Скажи-ка, дядя, ведь не даром Москва, спаленная пожаром, Французу отдана. Ведь были ж схватки боевые, Да говорят еще какие. Э -о. <су -у> То, что нынешнее племя богатыри не вы, не не Что-то там еще, какие-то символы. <су -у> Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? i travel the world in the seven seas everybody is looking for something some of them want to use you some of them want to get used by you some of them want to abuse you some of them want to be